или украинская. Нет, украинская украинская ну честно говоря я столкнулся с явным новым уровнем обеспечение тоже это вот тактическом уровне тоже слабым в целом ну, Но, я, я, я всю жизнь провел в принципе в армии 17 лет поступил в училище есть чем сравнивать с российской армией там везде все порядок она армия сильная единственная такой вообще нонсенс в современном мире ну, потому что его берут э, сепаратисты, колхозники. То есть, туда армии не доходят. Ну, может доходит, но не такими силами. И когда вот сейчас конкретно мы не видели регулярных войск. Колхозники прут, они мурут как мухи там. А ты понимаешь, зачем туда отправляют, если это ну, бесполезно, на первый взгляд? Также перерабатывают неугодно. Такие кофейни. которые не нужны попроси. А с Азовом... Созовом а отличная диаспора, 30 человек русских там. Роман Железнов. У нас оказалось много общих знакомых подвижных. Меня зовут Вазов. Я очень люблю этот батальон. Просто то, что правый сектор более активно боях поэтому я здесь. Есть. во, все, фашисты. Леваки воюют за Новороссию. Очень причем. А что вы сделали неправильно в России? В же тоже рано И тем не менее, да, какие-то демократические ценности, естественно, я признаю. Это 21 век, и все как по дедушке а вот в 39-м так не будет никогда. Я вот это понимаю прекрасно. Это возвращаться в старое -го Можешь а, вот, я да. Спасибо. А выходили на связь с тобой руководство когда, -то, например? Вы, может, звонили? Вот когда только я дал свое первое интервью, как бы мне через особистов передали то, что тебя досрочно вызывают с отпуска. Ну, что я очень посмеялся и хотел еще их протроллить. говорю, пришлите документы. В общем, интернет этим не очень. Ну, мозгов хватило, не было. А так больше нет, ничего. Знаю, что как бы начиная с института, да, где я учился, идут проверки, кого-то увольняют, и кончая управлениями, где служил. Очень серьезно идут проверки и увольняют. И теперь тем, кто каким-то таким. Да? Выделяется, короче, тяжелее, чем я А ты понимаешь, что Украина не националистическая страна, и тут для национал-социалистов будет только своя ниша. Да, я понимаю Спасибо. Но тем не менее, Украина Спасибо. это последний день, когда могут правые сейчас в России текать. Uh -huh. Это наш оплот, вот для революции в России, для Это вообще белая страна, прекрасная. Столько белых я в жизни не видел. Я потому что не выезжал за пределы России, мне нельзя было поговорить служить. Столько белых я в жизни не видел. Здесь очень классно, здесь очень клево. Это сердце Европы, белая Европа. Вообще, мне кажется, в Украине должно сейчас и зарождается что-то такое новое, вообще чего в истории не было. Вообще что-то такое именно новое, вообще все эти волонтерские движения, что-то вот может выйдет на другой какой-то уровень. Еще вот новые технологии в Украине, и вообще это будет государство, возможно, это новой формации вообще принесет миру, подарит что-то новое. Оно зарождается, вот оно наклевывается. Не мгновенно, конечно, но Тут такое происходит. Я вот это верю.